Друзья, всем привет! Ну что ж, завтра в 22.00 будет матч у Лизы чемпионов. Первый тур загального группового этапа Манчестер Сити. Хосепа Гвардіоли, у себя в дома. На этих стейдиан команда будет принимать на поле Конте. И сегодня, друзья, с вами хочу поговорить про Манчестер Сити, про Наполе. Ну, давайте, друзі, будемо про все говорити по порядку. Друзі, давайте згадаємо очні матчі, які були зіграні між командами. Команди зустрічалися два рази. І зустрічалися вони у сезоні 17-18. Майже вже пройшло 8 років, да, відповідно. А першого, а, ну, давайте, да. 17 жовтня 2017 года 2-1 на Этихаде Сити у Бикера Наполе. Рахим Стерлин, так Габриэль Жизус забил за Сити, Диавара за Наполе забил с пенальти. Манчестер Сити тренировал в Гвардиола и ныне Винье такой же зараз тренером Сити. Наполе тренировал Маурица Сарри. Ну и 1 гол 2017 года, 17 го 17 -го уроку, а на стадионе, ну на стадионе Сан-Паулу. На стадионе 4:2. 4-2. Сити промогает, Аменди, Стоунс, Агуэра, это Стерлинг. Забивали промежные мячи за Сити, за Наполи забывав. Лоренцо Инсинья та Жоржиньо. забывала за Наполи. Тоди, до речи, эти группы еще были такие команды, Шахтер Донецк и Фейнорд. Манчестер Сити, Наполи, Шахтер Донецк и Фейнорд. То есть такая была группа. Наполе в конце концов, третью позицию. А посят, тоди. Вообще, когда ты про нынешний час, то Сити, давайте распочнем Сити, да? В английской премьер-двиге команды за раз 8, 2 дві 1, 6 целиковых пулки в у Сити в пассиве. А пока що на восьмой позиции находится команда Хосепа Гвардиола. В последнем туре команда разгромила Манчестер Юнайтед за рахунком 3-0. До итоге была пора с квитотом, от Брайтона в обіграли разгромная победа над Юнайтед. Так справді дає да и команде зараз натхнення та силы. следующем матч в сети не меньше важливый матч с лондонским арсеналом. Это премьер-лига суперматч на Эмериц. Обовязково, друзья, не пропустите. Это супер вывеска. Арсенал Сити. Вот. Ну и видпой, ну, потом там Кубок Лиги Хаддерсфилд. Потом там Берли дома, Монако. А, в Лиге Чемпионов. Интересно, интересно. И, видповидно, друзья, будет интересно у Сити. Друзья, Наполи. В чемпионы Италии, иногда еще Наполи выиграла команда Антонио Гонта Скудетта. В сезоне 24-25-20 після трьох турів нового сезону неаполітанці завладели лідерством 9 очков. У Ювентуса також 9, але плюс 5 у Наполі різниці забитих та пропущених. Дуже впевно команда Фіорентіно обіграла з рахунком 3-1. Кевін Дебрюйн, Хейлон та Бекема забили. Ранее забил, забил гол за Ферентіно. Ну, до речі, друзі, так, да, Кевин Дебрюйн повертається на эти хат. Да, друзья, Кевин Дебрин повертається на Этихат, але уже в якости гравца Наполи. Ось, вот, вот, Кевин Дебрин повертається на Этихат-стадионе, не говоря, что Кевин провел 10 років в Сити. И последний сезон був якраз раз 24-25. И вот, Кевин Дебрин снова повертається на Этихат. Это все, ну, я думаю, можно сказать, рідного клуба. Все-таки 10 лет, да, 10 років Кевин провел в Сити. Это большая часть его карьеры. Авось. Поэтому, зачем что Сити это для Кевина очень дуже важный клуб. Ну и он повертається на эти хат. Да, как все играл в Наполе, но он До кстати, Наполи соло обиграв. Ну и Калери, там Замбон Гесата на 95-й минуте забил. Вот, наиполитанцы будут дуже близкими. Только еще втратить очки, но с другой перемогу. Наполи на 100 матч против команды Пиза, потом Милана на выезде, Спортинг, Лига Чемпионов. Ну, есть такой календарь Наполи на ближайший у на ближайшие матч. Ну, у Наполеона дела, в принципе, неплохо. Команда находится в неполадных физических кондициях. Манчестер-Сити мне не сподобались команды Хосе Пагвардиолы в Манчестерском дерби, в матче против Манчестер-Юнайтед. Важливо, впевнена перемога. У Сити на зиграе Амар Мармуш, Матео Ковачич, Айт Нури, Рен Шерги. Эти футболисты точно изыграют. Участь Джона Стоун за питание. Можливо, он изыграет. В Наполе питанием Рахмани. Рамел Лукаку травма до 24-го листопада. И зараз Расмус Хейл неплохо там в жизнь забить успел. Вот на не, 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 не Расмуса. Не вот, ну и Расмус такой же повертается в Манчестер, да, да, не до Юнайтед, да, до стади... ну, до Сити, да, на этих хат. Ну, в будь купатку, Расмус Хрилл, Такой знаешь, такое место Манчестер, потому что иногда еще из Манчестер Юнайтед до Наполи пришел Расмус Хрилл. Ну и Скотт Макто меня так уж прекрасно знает Манчестер. Кантини Барановский такой же вратарь, травма кисти у него, он не зиграет. Рахмани, под питанием. Що ж, друзі, давайте до думок переходити. Наполі та Манчестер Сіті. Друзі, ще трішки хочу про історію поговорити. Команда в цьому в чотири рази за всю історію зустрічалася. Ось останній матч 17-18 було років. Але ще, якщо не помиляюся, у сезоні 10-11 також команди були в групі одній. На Етіхаді розписали нічию, а в Неаполі Наполі 2-1 переміг. Ну, тобто -то в цьому 4 матчі, одна перемога Наполі, дві перемоги Сіті, одна нічия. А поэтому, друзья, кое так. Добре, теперь давайте переходить до думок. видите я вычеку хорошего матча. Наполи одна из лучших зараз команд Италии. Уважаю Наполи, Антонио Конт, стабильный Наполи. Друзья, Наполи. Разумеется, команда стабильная. Стабильная команда Наполи. Команда выиграла чемпионат итальянскую серии а зараз команда показывает вот привели характер с Болони, с дуже непростой Болони, друзья, с дуже непростым соперником. Вось, команда проявила этот характер, забила и перемогла. Вось, Ферентину перемогли абсолютно по делу 3-1 да, выезде, на ведь 3-0 громили своего оппонента. соло прям вот, тот у Наполи прям вот, так спокойно играет и добывает тячки. Вот уже три победы подряд у Наполи в чемпионате. Вот, да, вот у Наполи уже три победы играть в Сити на Панус волос распачило, вот сь проигралы Брайтона а разгромили Манчестер Юна. разгромили по делу, вот сь. А вы знаете, Сити вы сь на играл еще с Брайтона, нам частотным тотним, знаете, пропускает голы, вот голы, знаете, вас психологически все, все одно, вот мне не что все, вот сь психологически Сити может сыпаться Вот, вот знаете, вот эта проблема Она еще тянется С, с Листопада Еще 24-го Вот эта психологическая проблема Что вот небыто Сити может и здорово играть И даже побеждать в счете Но в какой-то момент Игра может полностью рассыпаться Но все равно Сити прекрасная команда И Манчестер Сити играет в дома На этих от стадионах Манчестер Сити прекрасная команда с прекрасным восхитительным специалистом Хосе А я уже еще, наверное, называю что-то еще Сити, ну, Наполе стабильнее, мне не не, нежели за Сити. А я Тришки все равно уважаю что Сити фаворит. Знаете, друзья, а я в Сити уважаю на высочке фаворитом, потому что команда играет на Этихазе. В принципе, команда обыграла за раз Манчестер и на этот, мне сдается, что если я перемогу, он здесь психологически команда за раз завести должна. Вот. Кевин до речи, да, еще раз повторюсь, приезжает на эти хаты. Я очень хорошего матча. Наполе, Манчестер Сити, это две прекрасные команды. Одна с Англией, одна с Италии. А вот. Я думаю, еще обе две команды забьют. И первая моя думка, это обе две команды забьют. А другая моя думка... Видаю перевагу Сити, думаю, что Хосе Хосепа Гвардиолу, как минимум, думаю, Наполе не проиграет. Що грали би на би б на стадіоні Армандо Марадона, я б більше напалі склонявся б. Але оскільки команди грають на Етіхаді, я все-таки друзі, друзі, більше склоняюсь тут к Сіті. Все-таки фактор домашнього поля має значення. І більше, друзі, я склоняюсь, знаєте, все-таки на, на Бік-Сіті, обидві команди заб'ють, та Манчестер Сіті, як мінімум, Наполі не програє. Це моя основна думка. Мне больше сердце подсказывает, что команда какую-то, знаете, ничего 1-1 распишет. Можно бы Сити обе играть а на поле за каким-то минимальным рахунком. Но мне, чем издрожит сердечко, подсказывает, что это будет какая-то ничья 1-1. Тут обменяются голами 1-1. На поле думается, в принципе, во что они играют на выезде. Ну и Сити, в принципе, думаю, что трагедия такой же для Сити цены будет. хотя Сити однозначно будет играть на перемогу в завтрашнем матче на эти хаде перед своими болельщиками. Однозначно Сити будет играть на победу. На то такое, же, не против победить. Ну, думаю, друзья, еще ничья. Друзья, думаю, пусть так. Думаю, еще какая-то будет ничья. Один, один. Основа думка будет команды за и Манчестер Сити, как минимум на не А Але мое сердечко склоняется к ничья 1-1. Добрый друзья, я вам дякую за увагу. Я вам хочу побажать доброты, радости, счастья. Вот это вам хочу побажать. На головнейше бережите себя. Будьте счастливыми людьми. Вам только друзья доброты я желаю. Всем пока. Будьте счастливы.